Привет, друзья, посмотрите на собачек, как бегают они. Давно вам собачек не показывал. Моих. Куда? Какой? Я сейчас приду.
Че, да и что? О, как ловим мы. Красиво у меня собачек, подписчики. На мордох посмотрите, красиво как. Это я хлеб даю ему. И что принесу? Ты,
и все, друзья. Мое видео. Вот и все, друзья. Мое видео подходит к концу. Всем спасибо. Что там тут? Вот такие собачки у меня. Всем спасибо за просмотр, что посмотрите это видео. И всем желаю счастья, здоровья. Главное, не болейте. Всем пока-пока, до новых видео. Пока.